Они, знаешь, мыслят как охранники. Я сижу, часы идут, деньги капают, типа, понимаешь, условно, вот зарплата. Я столько должен часов отсидеть, мне столько денег упадет. А Так часы бывает. не равно продуктивность Нет, и конечно, результат. да. Да. Ты можешь столько же лет просидеть. Можешь в 2 раза больше просидеть, но не дойти умом даже до половины того, до чего, допустим, Вася дошел. Сидеть в студии, записывать демки. Блядь, это же самое легкое. Курить и при этом такой: я работал, весь день работал. Братан, ты не работал. Ты ни дня в своей жизни не работал, если ты думаешь, что это работа. И это, опять же, то, что отличает больших артистов от маленьких. Именно то, что большие артисты никогда не относятся к этому как к работе.